народже український, ту рани в рани українці. Дорогі українці! It was wonderful because it's really strong men that protect our country, that save, that help to save, that don't afraid for everything. And I think he is very brave. Z jednym prezydentem i z drugim bandytą przyjechałem. Przywiozłem Putina w klatce, żeby go do Hagi odwieźć symbolicznie. Niech to będzie przekaz na te święta nadchodzące. Я думаю, что этот визит был напомнить всем, что война продолжается, что ее нужно заканчивать, а заканчивать мы ее сможем только с помощью союзников, с помощью оружия, которого у нас недостаточно. Вот. И также напомнить и украинцам, и Польше, что война продолжается и нужно помогать. Мой брат 8 месяцев, давайте. Да, его слова дуже підтримують, тому почути це вживу, ці слова підтримки, це дуже цінно для нас. І ми прийшли набагато раніше, і це було того варто. Слава Україні! Хвала Польщі! Thank you.